Очень много предпринимателей в России совершают одну и ту же ошибку. Они хотят быть и дешевыми, и качественными, и премиальными, и для всех, и какие-нибудь там технологичными. Вот это как раз-таки, на мой взгляд, шиза. Рынок так не работает. Почему? Потому что нельзя быть Аурусом, а продаваться по цене Логана. Где-то есть подвох, правильно? Есть всего 4 основных способа конкурировать. Все, другого не дано. Их писал еще Портер в 80-х годах, и с тех пор глобально ничего не поменялось. Сейчас я разберу каждую стратегию. Ваша задача понять, какая из них вам ближе. Но перед этим очень важный шаг, который просто 99% пропускает. Меня это просто адски бесит. Это целевая аудитория. Посмотрите, кто уже платит. Перед тем, как выбирать стратегию, сделайте простую вещь. Откройте вашу клиентскую базу, выгрузите всех, кто покупал за последний год, и просто посмотрите, кто приносит 80% выручки. Посмотрите, что они покупают чаще всего, как они тебя нашли, почему возвращаются. Есть такой принцип Парето: 20% клиентов дают 80% денег. Ваша стратегия должна строиться вокруг этих 20%. Не вокруг тех, кто купил раз и забыл, не вокруг тех, кто пришел по акции и свалил, а вокруг как раз-таки тех, кто реально кормят ваш бизнес, помнят про вас, любят, холит и лелеет. Часто бывает, вы думаете, что работаете для всех, а по факту 80% денег приходит от конкретной узкой группы. Они уже вас выбрали. В таком случае ваша задача не выдумывать какую-то новую стратегию с головы, а усилиться в том, что уже у вас работает. Не надо искать новую аудиторию, если текущая готова платить. Спросите их, что вам надо, что не хватает, что мы можем еще для вас сделать. Если вы пропускаете этот шаг, то вы будете строить стратегию просто на пустом месте, а это гарантированный слив бюджета. Какие же есть основные стратегии? Первая стратегия, которую мы рассмотрим, лидерство по издержкам. Вы говорите, я буду самым дешевым и точка. Но быть самым дешевым – это не просто поставить цену ниже рынка, это система. Отличный вообще тут пример – это фикс прайс. Помните, когда они только вышли на рынок, они продавали там все за 35 рублей. Так вот, это одно из ярких применений этой стратегии. Они не просто дешево, у них стандартизированные магазины, все один под копирку, жесткий ассортимент, только то, что реально продается. Контроль закупок, то есть они прям давят поставщиков, у них лучшая цена. И, конечно же, оптимизация логистики, каждая копеечка посчитана. Это такая огромная операционная машина, и, соответственно, они зарабатывают на обороте, а не на марже. Соответственно, вопрос к вам. Есть ли у вас система, которая позволяет быть дешевле всех? Или вы просто режете маржу, работаете в минус и думаете, что это стратегия? Если вы не фикс прайс, ну конкретно, да, мы сейчас говорим про их выходе на рынок, вы просто ставите цену ниже рынка, то вы не стратеги, а просто наивные люди. Особенно, если ваши ЦА – это пенсионеры, которые считают каждую копейку. Им пофиг на вашу душевность и все прочее. Им важно, где на 5 рублей дешевле. Зафиксировались. Стратегия номер 2. Дифференциация. Вы говорите, я не самый дешевый, но я другой. И за это мне готовы платить больше. Здесь мы можем привести пример Вкусвилл. Они не самые дешевые, более того, у них цены выше среднего. Но они выбрали натуральные продукты, сделали акцент на составе, что там нет никакой химии, построили образ честного магазина, то, что вы можете вернуть наш товар без чека. Люди платят больше не за творог, а за уверенность, что творог супер натуральный и там понятный состав. И важный момент, Вкусвилл четко понимает свою ЦА. Это люди, которые читают состав, которые готовы переплачивать за чистый продукт. Соответственно, задайте себе вопрос, чем вы отличаетесь? Вот эти вот есть фразы «у нас индивидуальный подход не считается». Это вообще банальщина. Мы качественно работаем, тоже мимо. Качество – это вообще базовое требование, а не стратегия. Вы должны быть другими настолько, чтобы клиент выбирал все равно вас. Даже если у конкурентов дешевле, выбирают вас. Особенно, если ваши ЦА, молодые мамы, которые готовы платить за экологичность и безопасность детей, это, конечно же, тут мы еще не забываем про тренды. Третья стратегия – это фокус. Вы говорите, мне вообще похер на всех, и я работаю только для этих ребят. И делаю для них это идеально. Тут можно привести пример 12 Stories. Они не масс-маркет, не люкс. Они для конкретного образа женщины, конкретная эстетика, конкретный стиль, конкретный сегмент. Если ты такая, ты их найдешь и будешь покупать, даже если дорого. Если ты не такая, вы пройдете мимо, и они даже не расстроятся. За счет этого у них есть маржа, лояльность клиентов и, конечно же, отсутствие конкуренции. Соответственно, задайте себе вопрос, кто эти
ваши ребята. Вы можете описать их так, чтобы, например, я поняла, встретив этого человека, что это вот конкретно ваша целевая аудитория. Если ваша целевая аудитория все, кому нужны наши услуги, у вас нет аудитории. Особенно если ваша ЦА — это узкие специалисты, например, стоматологи. Им вообще пофиг на общее решение, нужны продукты, заточенные под их боль, под их конкретные задачи. Стратегия 4, самая сложная, вообще самая жирная, это изменение модели рынка. Это когда вы не встраиваетесь в уже существующие правила, вы их переписываете, вы задаете этот рынок. А, например, как сделал это самокат. Они придумали не просто доставлять продукты, они продают 15 минут в жизни. Это вы не идете в магазин, не стоите в очередях, не тащите пакеты. Вы открываете приложение, и через 15 минут у тебя все есть. При этом это не магазин с доставкой, это новая модель потребления в принципе. Они изменили и переработали само понятие «сходить за продуктами». И их ЦА — люди, которые ценят время больше денег, которые готовы переплачивать за скорость и удобство. Соответственно, тут вопрос к вам. Как вы можете поменять правила? Или у вас это просто добавил доставку и все? Технологии, инновации, вот они, пожалуйста. Нет, инновация — это когда после вас рынок становится другим. Не когда ты скопировал западный какой-то стартап и локализовал вывеску, а после вас рынок в принципе меняется. Самое забавное, что у 90% предпринимателей стратегия звучит так: мы качественно работаем и стараемся для клиента. Так вот, знаете, это не стратегия, это описание намерений. Это как сказать: я хороший человек, и ждать, что мне за это дадут Нобелевскую премию. Грубо говоря, стратегия — это когда ты осознанно от чего-то отказываешься. Если ты и дешевый, и премиальный, и для всех, и уникальный, то ты никто. Ты просто размазан таким тонюсеньким слоем по всей тарелке, и вас вообще никто не чувствует, не замечает. Ты не можешь быть всем для всех. Это такой закон рынка. Соответственно, давайте честно, почему у вас нет денег? Вы демпингуете. Тупо потому, что не понимаете, не знаете, за что вы можете брать денег больше. У вас нет позиционирования, потому что вы ее не выбрали. Потому что вы не можете объяснить, почему дороже. Потому что, чтобы было дороже, вам нужно быть уникальным, если вы зависите от скидок. Потому что без скидок ваш товар не покупают, только скидки, акции и тому подобное и прочее. И, конечно же, если вы льете рекламу на всех подряд, потому что вы просто не понимаете, не знаете, кто ваш ЦА. И каждый месяц вот это, вы знаете, все начинать с нуля, новые клиенты, новые акции, новые попытки. А старые клиенты ваши уходят, потому что их ничего и никто не держит, вам пофиг на них. Знаете, как называется, когда клиенты не возвращаются сами? Дырявая воронка. Вы все время закачиваете деньги в привлечение, а они утекают сквозь дырявое ведро. Коротко, каков план? Просто нулевой шаг. Мы смотрим, кто уже платит. Открываем клиентские базы, смотрим, кто приносит 80% выручки, какие их признаки, сегментируем и строим из этого целевую аудиторию. Если у вас нет базы, или есть, но вы ее никак вообще не отрабатываете, то вперед с песней, как говорится, с этого мы и начинаем. Соответственно, потом уже мы выбираем стратегию, исходя из того, кто ваша реальная ЦА. Вы должны решить, вы там будете самыми дешевыми, самыми уникальными, самыми узкими или какими-нибудь там самыми инновационными. Один вариант, не 4. Шаг 2. Вы должны прописать, от чего вы отказываетесь. Если вы выбрали премиум, то отказывайтесь от дешевых клиентов. Если вы выбрали узкую нишу, откажитесь от массового рынка. Если вы работаете для молодых мам, перестаньте пытаться понравиться, не знаю, вообще абсолютно всем, в том числе и пенсионерам. Стратегия – это поэтапная ампутация. Ключевое слово – поэтапная. Не резко нахер все, мы так больше не работаем, а по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть мы исключаем, по кусочку отрезаем, и, соответственно, оставляем больше пространства для нашей основной целевой аудитории. Третий шаг – перестаньте пытаться понравиться всем. Те, кому вы не подходите, должны уходить к конкурентам, и это нормально. Это как некий фильтр. Если вы пытаетесь угодить всем, вы вообще никому не будете нужны. Вам вынесут мозг, выпросят максимальную скидку, и все равно уйдут к конкурентам, потому что у них дешевле, потому что это их стратегия, они могут себе это позволить. Четвертый шаг – перестаньте конкурировать там, где у вас нет ресурсов. Не лезьте в драку с гигантами на их поле, найдите свое поле, то есть свою нишу, или создайте новую. Опирайтесь на своих, тех, кто вас уже любит, кто вас уже выбрал. Это самый лучший ориентир. Они вам смогут подсказать дорогу. Соответственно, бизнес без стратегии – это не бизнес, это самозанятость с красивым логотипом. Если вы не выбрали, для кого именно вы работаете и как именно вы конкурируете,
то рынок это сделает за вас. В этой мясорубке выжить будет тяжело. Напишите в комментариях, какую стратегию, в принципе, у вас сейчас работает, или вы выбрали, кто ваша основная целевая аудитория, вокруг которой вы будете или уже строите стратегию, бизнес. Если вы не можете ответить, вот с этого вы и начинаете. Садитесь, анализируйте своих клиентов. Без этого вы просто сливаете деньги в пустоту. Соответственно, вопросики все пишем в комментарии. В следующем видео попробуем разобрать какую-то конкретную определенную стратегию, не такую банальную, базовую, как сегодня. Но чтобы понимать глубже, в принципе, всю структуру работы стратегий, вам так или иначе нужно понимать хотя бы базу.